Сегодня я облажалась, разогрев в микроволновке наволочку. Зимой у меня заболело горло, поэтому я пыталась согреть его разными способами, например, кружкой чая. После этого я решила, что можно просто нагреть наволочку, и тогда подушка станет теплой и приятной. У меня в доме нет сушилки или батареи, поэтому я решила просто погреть ее в микроволновке. После того, как я включила микроволновку, я почувствовала запах гари. Оказалось, что наволочка уже успела расплавиться и превратиться в черные куски. Я быстро выкинула ее на улицу и затушила об снег, но запах костра в кухне держался еще день.